Всем привет, друзья! С вами, как всегда, Кентро. Но причины я расскажу чуть позже. В общем, сегодня у нас на обзоре игра Метель, но вот такой вот хоррор. Мне, как всегда, ее посоветовал мой друг, и, можно сказать, вдвойне друг. В общем, он мне посоветовал эту игру. Ну, типа, она классная, там хоррор, ба-ба-ба. Ну, посмотрим, что там. Заходим, начать игру. Выберите главу, чтобы начать играть. Алан. Перехитрите маньяка и сбегите из дома. Эмили. Ночь в холодном подвале. Адель. Уровень в разработке. Скоро выйдет. Ну давай. Эмили. Врубаем. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего. Так, понятно. В общем, мы заспавнились где-то. Это какой-то подвал. Ну я сначала знал, я ее несколько раз проходил. Ну, сори. Так, вот тут где-то в унитазе должна быть отмычка. Да так, надо открыть вот этот вот ящик. Тут этот гаечный ключ. Открываем. Нужно поскорее найти выход. А я что, по-твоему, делаю? Закрываем этот шкаф, чтобы он ничего не заметил. Так, ручка. Ставим ее вот сюда, открываем. Так, и главное смотреть под ноги, потому что тут есть капкан. Да, вот он. Так, сначала. Щан. Вот посмотрите, какой тут маньячел сейчас. Я знаю, как его позвать сюда. Главное, все за следами жить. Врубаем этот компрессор. Твою же. Что за шум? Так, по-быстрому свет выключаем. Стопа, я свет выключил. Нужно вернуться обратно в камеру. Да, закрыл. Теперь побыстро в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Все, приседаем. Ну и посмотрим, что будет. Вот такой маньячелло. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Нет, я лучше этого делать не буду. Как я сразу выйду, и он закричит: ага, попалась! Да и тем более я уже видел, что у него там в комнате. Так, погоди-ка. А как ты догадался? Входим. Так, открываем, заходим. Где этот компрессор? Там есть шкаф с кодом. Ну, можно сказать, этот вот шкафчик. Ну, допустим, случайные цифры. Допустим, 258. Нет. 900. О, открылся? В общем, нам нужны дом. Потом возьмем из холодильника. Там есть лед. Ну и там есть вот этот вот ключик от этой вроде бы двери. Нам нужно запихнуть его в микроволновку. Потом эта микроволновка заорет, ба-ба-ба, ну и так далее. Этот монстр сюда придет.
Ну а мы должны по-быстрому спрятаться. Так. Побыстрее, пожалуйста. Твою же. Ты что там шумишь? Блин, открывайся. Все по-бырому. Все, ничего тут не было. Ну, где там? А? Так, погоди. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Здесь кто-то был? Да, как ты догадался? Ну, вроде все на месте. Чё? А он теперь в ту комнату пошел. Так, выходим. И сейчас я вам покажу, что там. Вот такая вот комната, какая-то постель, очень грязная. Ну, допустим, 56-78. Нет. Такая вот печка. В общем, опа, тут даже и написано, вот, 9:45. Так, что нам нужно делать дальше? Теперь открываем вот эту вот дверь. Теперь ой, чуть на этот капкан не попался. Тут у нас что? И ничего. Рычаг. Тут что у нас? Пусто, да? Ведро. И вроде бы где-то вот тут должно быть. О, этот рычаг, когда на него нажимаешь, ну, в нашу камеру, ну, как вот там, какой-то зеленый. Ну, вот, короче, он нас так траванет, если мы что-то оставим. Так, тут у нас ножницы. Блин. Что за шум? Блин. Все отлично. Мы валим. Лишь бы он ничего не заметил. Бы он ничего не заметил. А? Так, погоди-ка. Лишь бы хорошо. Здесь кто-то был? Да, был. Ну, вроде все на месте. Давай, вали. Выходим. Теперь больше не попадаться на этот капкан. Да. Ладно, не будем ее закрывать. Так. Тут у нас что-то... Нет питания. Это что? Горит. Опа, там какая-то пробирка или что там.
Ладно, потом с этим разберемся. А с этим уже в следующей части. Ну что, давайте. Спасибо за просмотр. Всем удачи и всем пока-пока. Стопы. Я что-то забыл вам сказать, что теперь ролики будут, наверное, каждый день. Ну или каждые 2 дня. Ну, потом посмотрим. Всем пока.